Всем доброго дня, комплект мэйки самообслугования на три поста, с одним пультом двухпостовым и один пульт однопостовый. Так дешевле, разница порядка 60 тысяч гривен только на пультах. Значит пульт у нас на два поста, нержавейка по функционалу у нас пина, нанопина, вода, турботиск, вода, виск, космос, пауза, плюс клиентские картки. Выбор плюс суммы списания с картки, выбор поста по расчетам. Монета принимать, купюра принимать, банковский терминал. На банковском терминале выбор, да, выбор купюр. Можно менять их на 5 гривен, 20, 25. Можно убрать кнопки, одну оставить. Это все ваши пожелания. Так, пульт на один пост. Вода, пина, теплая вода, турбо, тиск, нано, пина, ВОЗ, космос, пауза. Реализовано расчет. Купюра приймач, монета приймач, сбоку банковский терминал, клиентские картки. Сервер сберегания данных на базе промышленного контроллера. Вот, тачевский экран, полностью управление картками, функционалуется дальше у нас три аппарата двигателя Николини насосы Анови все Италия дозаторы пина активная пина или нано пина виск значит у клиента тут по функционалу додаткового монета примач пайпас разрухованных банковскими картками, телефоном, там, ПРРО, NFC, фискализация с возможностью отключения этой фискализации, турботы с горячей осмос, додаток, додаток безкоштовный, там будет мониторинг и доступ, бухгалтерия, плавный пуск, стоят перетворяющие частоты, сейчас покажу. Так, система орфит-карты, это у нас картки властника, сервис, картка инкассация, снижки картки, три вида разных. Все тут реализовано. Так, сервис сберегания, я сказал. Значит, как собрано внутри. Вот у нас шкаф. Вот три поста отдельно. Для клиента реализовано так, что можно переключать нанесение пены. Это входы в стоимость вот. можно пену наносить обычной водой можно пену наносить осмотричной водой также это касается э, нанопины лучше наносить осмотричной или подготовленной водой вот такая схема сборки так как это все работает Значит, например пополняем мы 50 гривен. От пульт на два поста. Все доступно, все просто. Зараховывается на центральный экран, и мы выбираем. Например, у нас пост один. Все, денежка ушла на пост один. Все, пауза. И выбираем программу. Например, вода. Плавный пуск, разгон пришел. Нажимаем турботип. И пауза получаем торможение то есть у нас есть плавный пуск и есть торможение да не будет рыбка по выключению аппарата также выбираем фунт денежку на как пополнить банковским терминалом например ну или знышки например как работают снышки. по банковским терминалам выбираем сумму 20 гривен все прикладываем телефон. Ну и все, и все заработало. Дальше. Если у нас знышки. Можно знышки, Ну, либо или клиентские карты. Клиентские властных. Властник. Вот прикладываем властника. У нас открылось. Все, у нас в свободном доступе все программы. Вот. И паузы. Все, все программы активны. Через некоторое время, там, например, 5 минут, 10, клиент сам выставляет. Или дотронуться еще раз. Все, переходим в рабочий режим.